старый треснувший хозяйский камин разбираем. Хозяев не устраивал его внешний вид, к тому же мы обнаружили ошибки в кладке дымоходной трубы. Выкладываем новый портал с аркой прямоугольной формы. Мы не только изменили внешний вид камина, но и переложили часть дымохода. Наши герои хоть и считали, что камин работает исправно, но когда мы взялись за переделку, то выяснилось, что значительная часть тепла просто уходила через трубу на улицу. И все потому, что в кладке отсутствовал каминный зуб. Мы его, конечно же, сделали. Это такой небольшой выступ, который находится в самой верхней части топки. Он отражает горячий воздух, чтобы тот шел в комнату, а не вылетал в трубу. Облицевали камин мрамором с очень интересным природным рисунком. Здесь чередуются полосы разных оттенков серого, от графитового до очень светлого серебристого. Мрамор – материал прочный. Он хорошо выдерживает температурные перепады. Вдобавок, поверхность обработана пропиткой, которая защищает камень от влаги. А мыть, к примеру, от копоти его лучше всего простым мыльным раствором.